более 10 их бывших союзников. Причем все они объявили недоверие коалиции в связи с расколом среди молодежи. Еще один интересный момент. Некоторые организации, которые якобы входили в коалицию «Молодежь выбирает Януковича», не имели об этом ни малейшего понятия. Больше всего на мой выбор повлияло то, что то, что Верховный суд отменил результаты выборов, когда нам доказывали, что выборы честно прошли, и демократично, что победил, победил один из кандидатов, и что на студенческих общежитиях победил везде э, Виктор Федорович Янукович, хотя общаясь со студентами, мы видели абсолютно противоположное. И после этого решение Верховного суда, так сказать, окончательно показало всем, насколько демократично, честно прошли наши выборы. Ну, в кавычках, естественно, я так говорю. И поэтому сейчас мы решили поработать с самим, чтобы, не веря уже никому, самим постараться э, побиться за то, что... Вы... Поддерживать ни одного из кандидатов в президенты и будет бороться исключительно за честные выборы. Оставшиеся члены коалиции будут продолжать свою деятельность. Я рад, что ребята поддерживают честные, демократические прозрачные выборы и в данном случае, конечно, хотелось бы если бы они подошли ко мне раньше там, или обратились к руководству с тем, что они действительно хотят бороться в этом направлении то коалиция Молодежи избирает Инуковича, как никакая другая организация как раз за это и борется сейчас и мы могли бы работать в коалиции Молодежи избирает К слову, председатель облсовета Николай Швец пообещал проверить некоторое управление в том числе и по делам семьи и молодежи на предмет использования денежных средств для поддержки одного из кандидатов в президенты. В ближайших передачах начальник вышеназванного управления Дмитрий Павлов обещал прокомментировать сложившуюся ситуацию. Оксана Коновец, Александр Кравченко, вечер на 51-м.